Почему петли Bloom является одним из самых надежных механизмов? Что делает его надежным и качественным? А теперь давайте сравним две петли Bloom с дешевым аналогом. Качество сборки дешевой петли и на качество дорогой петли. Второе, на что стоит обратить внимание, на качество ее работы. Тяжело открывается и тяжело закрывается. А теперь обратите внимание, как закрывается качественная петля. То есть у нее плавный ход, и ваши ящики не будут греметь. Цена качественной петли будет отличаться в 3 раза. А какую выберете вы, напишите в комментариях.